Вы смотрите «Полезное утро», мы двигаемся дальше. Частый храп может быть связан с поведенческими проблемами у подростков. К такому выводу пришли ученые из США. По данным исследований, подростки, которые храпят не меньше 3 раз в неделю, чаще других сталкиваются с проблемами в общении, внимании и выражении эмоций. Однако когнитивные способности, такие как память, чтение или языковое развитие, при этом не страдают. Почему человек храпит и можно ли это вылечить? Мы сегодня поговорим с доктором об этом. Врач-кардиолог, сомнолог, кандидат медицинских наук Татьяна Громыко поможет разобраться в этом вопросе. Татьяна, здравствуйте. Доброе утро. Здравствуйте. Давайте начнем с вот этой мысли про то, что частый храп связан с поведенческими проблемами у подростков. И вообще, в принципе, с чем он может быть связан? И похоже ли это на правду? Для начала, что такое храп? Храп – это звук вибрации мягкого неба и небного язычка. В детстве и в подростковом возрасте это связано чаще всего с анатомическими особенностями структуры зева. И происходит это в связи с гипертрофией миндалин, аденоидами. И лор-врачи прекрасно умеют с этим справляться, чтобы скорректировать это в юном подростковом возрасте. Это нужно корректировать или оно пройдет со временем? Это нужно корректировать, если эта проблема выявлена уже в юном возрасте. То есть психология вряд ли? Психология – это следствие. Следствие нарушения структуры зева и наличия вот этого храпа. Да, Потому представляете, что люди, подросток не выспался, Да. конечно, какая общительность тут. люди, Спать которые хочет. храпят, они не получают полноценную глубокую фазу сна. От этого уже происходят все остальные поведенческие проблемы в их жизни. А с возрастом к этой проблеме присоединяется еще снижение тонуса мышц зева за счет алкоголя и курения чаще всего и переедания в ночное время, и избыточная подкожно-жировая клетчатка в области структуры зева, подбородка и шеи. Из-за чего храп возникает с возрастом? То есть, если у подростков там, какие-то структурные изменения, что у взрослого человека? Вот почему он жил спокойно, а потом начал храпеть? Вот как раз-таки присоединение проблем, связанных со снижением тонуса из-за алкоголя, курения, переедания, плюс избыточная подкожно-жировая клетчатка. И люди, которые начинают худеть, даже на 5% своего исходного веса, они храпят гораздо меньше. Избавиться можно от храпа? Полностью можно. Примерно 5-10% веса коррелирует с 30-40% эпизодов храпа. И в взрослом возрасте мы уже говорим не только о проблеме храпа, как о социальном дискомфорте. Почему мы вообще об этом говорим? Потому что бывает храп осложненный. Храп осложняется нарушением дыхания во сне, остановками дыхания, апноэ. И вот это уже серьезный клинический диагноз, который несет за собой серьезные последствия. Сердечно-сосудистые заболевания, риск внезапной смерти во сне. И люди, которые храпят и имеют апноэ, в сознательном взрослом возрасте несут еще и социальную угрозу, потому что их недосыпание ночное – это непреодолимое желание уснуть днем в любых обстоятельствах, в том числе за рулем. Татьяна, а что делать с причинами у людей, у которых нет избыточного веса? Если нет избыточного веса, то чаще всего здесь особенности прикуса, которые успешно тоже можно скорректировать с помощью профильных специалистов, и особенности анатомии зева. И тут стоит проконсультироваться с лечащим врачом, лор-врачом, как можно исправить эту проблему. Что будет, если не заниматься храпом? Храпит и храпит человек. С возрастом эта проблема может осложниться апноэ, остановкой дыхания во сне со временем, если эту проблему запустить. И апноэ само по себе – это остановка дыхания, когда воздух не циркулирует, не попадает в верхние отделы легких из-за смыкания корня языка с небом. Человек ночью спит в хронической гипоксии, кровь, объединенная кислородом, поступает ко всем жизненно важным органам, к мозгу, к сердцу, и несет за собой серьезные последствия сердечно-сосудистых проблем. Так, как вот есть зависимый, есть созависимый. И давайте лайфхаки тем, кто сосуществует рядом с храпящими людьми. Есть ли какие-то безопасные способы остановить храп ночью, прямо вот во сне, не знаю, перевернуть, зажать Самый нос? простой способ – это позиционное лечение называется. Да, человека можно чуть-чуть подбудить, перевернуть. Перенести на балкон. Потому что, конечно, на спине храпа чаще всего больше у людей. Но
лучше всего, если эта проблема присутствует, вовремя обратиться к профильному специалисту, потому что этим надо заниматься, это надо лечить. А сколько человек должен храпеть? Простите, а если нос вот я вот так вот зажимаю человека, который храпит? Он сначала откроет рот, но если у него и корень языка западет назад, сомкнется с небом, он все равно будет храпеть. Не только Не за поможет счет носа. сливка. Сколько человек должен храпеть, чтобы мы отправили его к специалисту? Потому что иногда же бывает, там, не знаю, условно, забился нос из-за болезни. Если это стало системной проблемой, снижающей качество жизни семьи, снижающей качество жизни самого человека за счет сонливости дневной, снижения работоспособности. Если человек ночью пробуждается, и у него есть потребность в мочеиспускании, если у него есть сухость слизистых, он пьет воду, и происходит постепенное снижение качества жизни, вот тут уже, даже если мы заметили проблему на протяжении нескольких месяцев, нужно обращаться к специалисту. В общем, друзья, обращаемся к специалисту и внимательно относитесь к тем, кто храпит рядом с вами. Это все не просто так. Татьяна Громыко, врач-кардиолог, сомнолог, кандидат медицинских наук, сегодня с нами в «Полезном утре». Ну, мы прямо сейчас посмотрим на тех дивных существ, которые, даже если храпят. Да, это все так классно, так мило. Давайте убедимся в этом прямо сейчас.